Дядя Андрей, подумай о том, что ты творишь. И остановись, пожалуйста, остановись. Перестань посылать своих сограждан. На вірну смерть. Ось ця жіночка називає себе племінницю міністра оборони РФ Андрія Білоусова. Нині Наталія Вертинська проживає у Сполучених Штатах. У відео вона звернулася до свого дядька на тлі останніх подій, пов'язаних з обстрілом лікарень у Києві, і закликала його зупинитися та не відправляти росіян на вірну смерть. В ефірі племянниця міністра оборони Росії Андрія Римовича Білаусова, Наталія. из Америки. И это я. Хочу сейчас лично обратиться превселюдно, публично к своему дяде Андрею. Дорогой дядя Андрей, вчера на Киев российские военные выпустили 38 ракет, 30 из которых были благополучно сбиты. А 8 полетели в жилые дома, детские сады, бизнес-центры, в подъезды, а также одна или несколько из ракет разрушили, разрушили самую большую детскую больницу Украины. У своєму зверненні вона розповіла, що 10 років тому жила у Києві та регулярно відвідувала дитячу лікарню «Охмадит» зі своєю дитиною, яка має інвалідність. Ця лікарня знаходиться в Соломінському районі, там, де жила я 10 років тому. Я зі своїм дитином-інвалідом. Я туди приходила багато-багато разів, щоб мої малышки зробили які то очень важні тести, щоб перевірити її на синдром Дауна. Слава Богу, не знайшли у нього такого синдрому. Твій брат, твій двоюродний брат. З іншого боку, жінка каже, що ніколи не підтримувала зв'язок із московським родичем, але хоче, щоб усі знали, що у Києві у міністра оборони РФ живе його брат. За словами Наталії, у Києві також поховані його бабуся, дідусь та тітка. И в том, что ракеты вчера полетели на Киев, в этом есть твоя вина и твоя причастность. В прошлом обращении я тебе говорила о том, что знала тебя всегда как доброго, порядочного человека. Я хочу, чтобы ты подумал, переосмыслил все и остановился. Дядя Андрей, пожалуйста, помолись, подумай вообще о том, что вы творите. Это не может дальше продолжаться. Вчера погибло в моем городе четыре ребенка из-за того, что ты запустил туда ракету. Как ты думаешь, какая карма у тебя сейчас? Что тебя ждет в будущем? Дядя Андрей, не усугубляй, я тебя прошу. Ни к чему хорошему это не приведет. Тебе лично это не даст ничего ровным счетом. Ты не станешь здоровее, ты не станешь богаче, ты не станешь счастливее от того, что дети в Украине будут продолжать погибать. А если погибнет твой брат, я тебе этого не прощу никогда. И ты об этом, думаю, будешь очень сильно сожалеть. Хоть ты никогда не был близок к нам, хоть мы с тобой никогда не общались, сейчас я даже не жалею об этом, если честно. Я просто тебя призываю. Дядя Андрей, подумай о том, что ты творишь. И остановись, пожалуйста, остановись. Перестань посылать своих сограждан на верную смерть. Мы все искренне желаем, чтобы наконец-то Кремль остановил и прекратил свою террористическую деятельность. Тим часом кремлівський пропагандист Владімір Соловйов стверджує, що Росія не має наміру воювати з Європою, оскільки каже, сили ж нерівноцінні. У ЄС населення 500 мільйонів, а в Росії лише 150. І вже тому відкритий конфлікт неможливий і навіть абсурдний. І що всі придумуєте, третю да. війну, і деле, крім вас на то ніктоє єдине війну, війна, яка у нас може бути, яку я вижу, на велику війну ні у кого не грошей. Вот уже ні у кого. Нет. А вот на пакость есть, потому что эти ребята могут собрать каждой твари по паре, да, прибалтов, финнов, шведов, румын, болгар, а, собрать группу 1300, ввести ее на территорию Западной Украины, с тем, чтобы всех остальных направить на Восточный фронт. И когда мы по ним вдарим, они нам объявят войну. НАТО. Не турбоск... могут. Почему? Как только они ввели на территорию Западной Украины, они уже никому войну объявить не могут. Мы можем с ними там делать все, что угодно. С ними, да, но, но когда мы начнем с ними что-то а, делать... Нет, это они ну, уже многократно говорили, статусе, это нет. не активирует ни пятую, ни четвертый. Пятый шутку. не будет, а Никак. их тут же выкинут из нас. Нет, нет, они не могут объявить ну, нам войну. То есть это просто не попадает... Ну, вот ни у меня под какие ощущение такое, дела. что они хотят повторить фокус 45-го года. То есть они нам кинут кусок, вот эту вот восточную Европу, всех этих, чтобы мы их кормили. И чтобы мы не лезли в западную Европу, потому что история. Слушай, у нас 150 миллионов. В какую западную Европу можем полезть? Там 500 миллионов. Вот делать что. Ну просто, это... чисто физически. Мы не будем ну, вот, лезть. Ну вот как туда полезть? Вот, ну, да, ну совсем... представь, ну слушай, ну война мы это наука. Мы не будем наука. лезть в войск... Ну люди не случайно заканчивают военные вузы, потом академии, там академия Генерального штаба. То есть война это жесткая математика, это наука. Ну слушай. Мы не ну, будем а лезть в ну, войска. А чем мы будем туда лезть? Да очень просто, потому что когда у вас там все. Все рассыпается а у нас экономический рост то все там начинают смотреть не туда А сюда при цьому той самий Соловйов у кожному своєму ефірі твердить, що 40 мільйона Україна мала намір напасти на 150 п'ятдесяти мільйону Росію. Ну просто є, як ці дві тези, які суперечать одна одній, оміщаються в головах зет пацієнтів. Незрозуміло, і ось те, що війна Росії проти України для країни агресорки вже просто тупікова, зрозуміло, мабуть, всі навіть недалекі зет-блогери визнають, що війна до якої вони закликали, і яку розпалювали за. дала России больше шкоды, не шкорости. Чует моя душа, СВО может закончиться где-то в районе северного Кавказа. Сколько складов арсеналов уничтожит враг? По каким городам Россию ударит враг? Предсказать невозможно. Войск не хватает, почитайте, филологов в <coughs> засаде даже раненых сейчас, недолеченных. Наши кидают на фронт, это страшная проблема. То есть сейчас идет борьба, понятно, за... Заморозку війни, зрозуміло, що Москва виграти що виграти що не може. От зараз всі уже так или інакше говорять о перемірі. І ось буквально вранці диктатор Путін та його говорящі вуси Пісков в один голос заявляють про важливість переговорів та закінчення війни. І в ту саму хвилину їхній придворний генерал-пропагандіст Гурульов розповідає про необхідність повного знищення України. В любом варианте, во-первых, президент четко сказал, никакого прекращения огня не будет, никаких других условий не будет. Вам дали условия, потому что с каждым днем условия будут меняться и далеко не в лучшую сторону для того государства, которое сегодня называется Украиной, которого при дальнейшем развитии событий, в принципе, вообще может не остаться, честно говоря. Оно исчезнет как таковое. И, наверное, это вообще будет оптимальный вариант, как то угроза, которая у нас сегодня есть. Днями відеохостинг Ютуб заблокував канали низки російських співаків та артистів, які активно підтримують війну в Україні, і у тому числі відомого петініста Олега Газманова. А той тепер бігає по ефірам пропагандистів і неї, що тепер його пісню з назвою Русський мір не почують. Так враді заблокували Ютуб-канал Олега Газманова, де Не было политики, где не было ничего против кого бы то ни было. Там была музыка, там был патриотизм, там была любовь к родине. Ну, им плевать. Вы объявили флешмоб. Ну, вот если можно, расскажите. Во-первых, меня уже не первый раз блокируют. Дело в том, что когда появилась песня «Вперед, Россия», это примерно лет 8 назад, она прямо на взлете только пошла, ее за две недели она больше полутора миллионов набрала, а ее сразу заблокировали. Вот. И я... В каком-то интервью сказал, дорогие наши депутаты, обратите внимание на то, что нам мозги промывают да, в нашем же государстве. То есть получается, что они кого хотят, нам крутить, значит, на своем YouTube канале, того и крутят. А если им что-то не нравится, они блокируют. Вот, но они как-то через буквально месяц. Опять открыли песню вперед России, она вот очень известная теперь эта песня, слава Богу. И вот у меня сейчас появилась новая песня, она называется Русский мир. А как только <свят> она появилась, сразу стали ругаться, значит, украинские паблики, Латвия, Литва, ну, в общем, короче, наши, в кавычках, друзья. И вот на сегодняшний момент мой YouTube канал весь заблокировали, там, где уже десятилетиями мои видео песни, видео на моей песне десятки песен, может быть, сотни уже, я не знаю. В общем, заблокировали. Я решил попробовать получить поддержку у наших граждан, объявив флешмоб на этот клип. И, то есть я объявил, что каждый человек может скачать с моих ресурсов по ссылке этот видеоклип в хорошем качестве и выложить на том же YouTube. І пусіні попробують всю страну заблокувати. Дуже сподіваюся, що Ютуб одразу розпізнає ось цей шлак і миттєво його заблокує. Друзі, на цьому все ставимо крапку. Підписуйтесь на канал, обов'язково напишіть ваш коментар і чекайте на наступний випуск.